Теперь с помощью нанятых ахверистов и проходимцев решили повторить свой людоедский эксперимент над нашей страной, затягивая нас Евросоюз. То есть бельгийцы навязали нам договор ассоциации, который уничтожит наше население сионистские мудрецы установили нам квоту на жизнь всего 2,7 миллиона. Окончательно разрушат промышленность, сельское хозяйство. И через несколько лет их программа будет выполнена. Заводы вырежут, зерно увезут, арабс и подсолнечник – жрать мы не в состоянии. Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные. Мы им не нужны, а только наша территория и земля. Так как у них самих 120 миллионов голодающих. Вот они за счет разработки остатков нашего экономического потенциала хотят продлить свое существование. В этом очень сильно заинтересована США, которые имеют опыт уничтожения местного населения. Несколько их тысяч сейчас доживают в резервациях чтобы ослабить Россию и заставить плясать ее под их дудку. Даже англосаксы при помощи авантюр при... сумели уничтожить местное население в ЮАР, а потом заселили их германцами, которым они должны заплатить были за то, что они воевали против России в 1856 году. Сейчас они, Америка вбрасывает сумасшедшие деньги, чтобы только вступили мы в ЕС. И каждому человеку лотят по 500 гривен этому майданутому. Однако мы не сумасшедшие и не дебилы, а тем более мы самый образованный народ на планете. И поэтому нас невозможно обмануть. Наш президент Виктор Янукович, как гарант Конституции, независимости и самостоятельности Украины, в самый последний момент отказался подписывать соглашение об ассоциации. И этот поступок его одобряет все дря... дра... дря... здравомыслящие люди. Но потом он снова начал себя вести непонятно. Почему он не остановил эти американцы майданутых? Которій нападають на Сотрудників міліції, почому їдуть к нам всякая шваль і Європи і призивають к разним актам не Пусть себя дома наводять порядок, розбираються з підрастами, а не лезуть чужой город за своїм уставом. Разберемся без советников <coughs> и благодетелей. Президент может понять, так как сколько себе колоссальные состояния и спрятал их за бугром. А теперь боится, что него я Но он не понимает, что просто истины, что с ним. Поступят так, как с миллиардером Березовским. Деньги заберут, а его повесят. Пока Янукович будет жить в Украине, он будет жив. А вы считаете, он адекватен? Он там им не нужен. Поэтому ему следует держаться а то, что за в страну, живут, это он адекват... а не торговать ею. Деньги можно собрать снова, а жизнь у человека одна. Исходя из вышеизложенного, требуем от президента выполнять свои служебные обязанности как гарантия Конституции соблюдения независимости и самостоятельности государства. Даже Петр Первый Закрыть был? границу для всех а посещений любых лиц еще раз. Еще не из других не стран без специального разрешения президента. Депортировать из а страны всех благотворительные, понимают, исследовательские и всех институты, знаете, которые занимаются на вредительством. Надо музыкантов, писателей, да, знаете, посоль, вылечить, которые вылечить, число, занимаются вылечить, вредительством. Днемерно, глава, только в Иша имеется 7 тысяч агентов. Оставить только одного посла и двух-трех Заместителей вести в стране чрезвычайное положение и установить комендантский час и задерживать всех лиц, которые ночью находятся в столице без обоснованных мирных целей, приостановить временную работу банков, проверить из каких лицевых счетов они получают деньги на оплату майданников, счета закрыть, деньги направить бюджет. Для покриття розходу государства по ліквідації последстві Майдану. Депортувати з країни випродепортирувати яценюка нічко як і іностранних агентів, врагом государства України провести націоналізацію телевізійних каналів, які ведуть. агитацию за государственный переворот, резолюцию митинга направить президенту и дать все средства массовой информации. Подготовить обращение депутатов, вообще запрещены эти однополые браки и деятельности пунктов соглашения ассоциации Евросоюзов в городе и области. Если они не примут наши требования, то мы будем создавать общественные советы, громадские рады и отказываться признавать их как органы власти. Спасибо.